Всем привет! Сегодня я хочу поделиться описанием кратким, как я вязала свитер своему мужу. Пряжу я использовала Alize Lana Gold, метраж 240 метров на 100 грамм. Спицами, основное полотно я вязала спицами 3,5 миллиметра, а шею и рукава и низ я вязала спицами 3 сантиметра. 3 миллиметра, извиняюсь. Номер цвета пряжи 221, если кому-то понравился цвет. Называется, по-моему, светлый джинс, если не ошибаюсь. Плотность моего вязания в квадрате на 10 на 10 сантиметров, 25 петель на 35 рядов. Раппорт узора здесь 18 петель и 16 рядов. Узор я оставлю в описании, ссылочку на узор, какой я использовала. Мне очень понравился он, как смотрится. Для мужского свитера очень хороший узор. И легко вяжется. Размеры свитера. Размер свитера получился в длину по спинке 67 сантиметров, ширина 46 сантиметров, рукав от горловины 72 сантиметра, 25 сантиметров реглан. Итак, приступаем к описанию свитера. На спице 3 размером 3 миллиметра я набрала 112 петель и связала где-то 7 сантиметров резинкой 2 на 2. Соединила ее вместе и дальше продолжила вязать уже основное полотно свитера. Я делю реглан на... Вот я провязала 112 петель резинкой на 2 на 2 и делю реглан. Реглан я делю, я уже рассказывала в другом своем видео. 112 петель я делю на 8. У меня на 8 частей. И у меня получилось 14 петель. Но так как, чтобы был красивый узор посерединке, вот так вот, видите, чтобы одинаково красиво шел узор, красиво, я, получается, взяла, мне нужно было количество петель нечетное, поэтому я взяла не 14 петель, а 13 для рукавов. Вот они, 13 петель для рукавов. Для регланной линии я выделила 3 петли, вот они, 3 петли, и распределила остальные петли, 39 петель на спинку и 35 петель наперед. Вот. Регланную линию я вязала, получается, у меня 3 петли, изнаночная, лицевая, изнаночная. И потом прибавляла в регланной линии через ряд. В каждом нечетном ряду добавляла по петле с каждой стороны. И я так провязала 25 сантиметров реглан. Дальше. После того, как я провязала реглан, я распределила петли на рукав, наперед и начала вывязывать азиатский росток. Мне очень нравится этот способ вывязывания ростка. Так, он называется азиатский росток с округлением. То есть вот я довязала регланную линию, и росток вывязывается поворотными рядами, но уже сразу учитывая количество петель подреза. То есть я оставила спицы на спинке и в каждом втором ряду прибавляла с каждой стороны по петельке, сколько мне нужно в высоту. Высоту азиатского ростка высчитываем так.
Окружность нашего, окружность шеи. Окружность шеи моего мужа 40 сантиметров делится на 6 и минус 1 сантиметр. У меня получилось 5,6 сантиметров. То есть я около 6 сантиметров должна провязать азиатского ростка. Вот. Но так как я узором вязала, естественно, я подсчитала, чтобы у меня совпал узор. То есть я столько провязала рядов, чтобы можно было, когда я продолжу вязать по кругу, у меня получился красивый узор дальше, совпал. Вот он, вам могу. Вот видно, как я вязала, прибавляя петли с каждой сторон. И получается, я вязала и в длину, и также одновременно продолжала вязать и подрез. Вот. Вот он мой подрез. На спинке он получается с округлением вот так вот. И я потом немножко еще добавила петель. Опять же, чтобы совпал узор, чтобы красиво было по бокам. Без имитации шва я делала, а просто чтобы узор совпал. И все. После того, как я вывязала азиатский росток, я довязала свитер, сколько мне надо в длину. Закрыла я фабричным краем, сделала закрытие фабричным краем. И потом приступила к рукавам. Рукав у меня сужается, не широкий рукав. Фотографии я вставлю, как смотрится на моем муже этот свитер. Мне понравилось очень. И муж был доволен. Вот он, сужается рукав. И я... Ну, вы тут можете на свое усмотрение свитер вязать, кому как нравится. Некоторым мужчинам нравятся свободные свитера. Мой муж сильно свободный, не любит свитера. Поэтому я вязала такой под водолазочку немножко. Свитер получился не широкий. И рукав, естественно, тоже не широкий. И я убавляла петли где-то каждые 8 рядов. С двух сторон я убавляла по петле. То есть у меня одна идет изнаночная по всей длине, одна изнаночная, сейчас я ее найду, одна изнаночная такая вот строчка. Я ее выделила как один изнаночный ряд, он идет по всей длине. И вот, ориентируясь на него, я каждый 8 ряд по петле убавляла и до конца. Какой длины мне нужен был рукав, меряла мужу и тоже закрыла фабричный край у меня. Вот такой свитер получился. Я свитером довольна, муж свитером тоже доволен. Если я была вам полезна, вам понравился этот свитер и вы захотите связать такой же или наподобие своему мужу, мне будет очень приятно. Ставьте лайк, комментируйте. Если вам что-то непонятно было, спросите в комментарии. Что-то подскажу, если что-то я не забыла рассказать, мою последовательность работы. Все, всем пока!